Винце делаем свежее винцо. Вот у нас тут порошка. Так этот процесс идет. Набираешь. Так, набираешь, ждешь. Чуть процедилось. Потом сюда. Отжимаем. Вот он, сок пошел. Это молодое винишко у нас. Актюбинское молодое винишко называется. Вот так вот, так, короче, делаешь. Ну, в общем, вот таким макаром. Чап-чап-чап, как говорится. Чап-чап-чап. Вот винодел еще один у нас подтянулся. Потом это все берется. Чуть я отжал. Внизу остается вот оно. Молодое винишко. Сок, сачок. С этих ожог мы делаем чачу. Чачу. Ставим брашку. Так что Новый год у нас будет веселый. Точно. На вине и на чаче. Ну что, до новых встреч, как говорится. Увидимся на районе.